ТЯП-ЛЯП. Здравствуйте, ребята! Посмотрите, чем мы сегодня займемся. Мы будем украшать пасхальные яйца. Приближается светлый праздник Пасхи. Я люблю этот праздник и его обычаи. В этом году я решила выкрасить яйца в стиле Adventure Time. Посмотрите, я уже покрасила одно яйцо в желтый цвет. Это будет Джейк. Теперь я буду красить второе яйцо, только уже в голубой цвет. Ах да, забыла вам сказать. Для того, чтобы покрасить яйца, нужно взять акриловую краску, потому что после высыхания она не стирается. В отличие от предыдущего, это яйцо я покрасила только наполовину. Кстати, лучше накладывать 2 слоя краски. Тогда яйцо будет выглядеть аккуратнее. Ну что ж, продолжим. Теперь верхушку голубого яйца покрасим в синий цвет. Вот так. Старайтесь красить ровно. Отложим его, чтобы подсохло. Вернемся к желтому яйцу. Возьмите тонкую кисточку и черную краску, для того, чтобы на нем нарисовать черные кружочки. 2 больших и 1 поменьше. Вот так. Все, на сушку. А вот и второе яйцо. Наложим второй слой синей краски. Вторым слоем лучше покрывать, когда подсохнет первый. Наверное, вы уже догадались, что это глаза и нос. Подкорректируем их с помощью второго слоя краски. Пока Джейк сохнет, займемся Финном. Нарисуем ему лицо. А это рюкзак Финна. Вот так. Как вам? Пора завершать работу. Возьмите белую краску, чтобы дорисовать Джейку глаза. Теперь нарисуем мордочку и ушки. Вот так. Финн Парнишка – лучший друг Джейка. Вот уже готовы его глаза и рот. Докрасим Финну рюкзак. Нарисуем застежку. Яйца в стиле Adventure Time готовы. Здорово получилось. С ними наш праздник будет веселее. Если вам понравился этот ролик, не забудьте поставить лайк и подписаться на канал.